Сироп от кашля, который стал причиной гибели детей в Узбекистане, снова начнут производить в Индии. Власти индийского штата Утар-Прадеш разрешили возобновить большую часть производства компании Marion Biotech. Фармацевтическая компания входит в число 3 организаций, которые связывают с гибелью 141 ребенка. Погибшие в Узбекистане, Гамбии, Камеруне, этот случай стал одним из самых массовых в истории подобного типа отравлений. Завод Marion в штате Утар-Прадеш был закрыт после того, как Министерство здравоохранения Узбекистана провело анализ сиропов от кашля Амбранол и Док-1 Макс. Теперь власти Индии посчитали, поскольку нарушение первое, завод может продолжить работу. Кроме продукции с пропиленгликолем, как раз он использовался для производства лекарств-убийц. А власти Узбекистана установили, индийская компания заплатила чиновникам взятки в $33 000, чтобы не проводить обязательные испытания.